помним бестолковый словарь. Рублевка. Недорогая женщина. Ку-ку-ку-ку. Петух заикается. Вот блин, ух блин, ой блин. Масленица. Потерпевший таки нашел в городе туалет. Не щадя живота, наши туристы у шведского стола. Тити-мити. Митины любимые игрушки. Тютелька в тютелька. Запорожец врезался в оку. Ельник. Рот. Ублюдок. Официант. Чекушница, кассирша, синеглаз, алкоголичка, раздява, оперная певица, киль, муж кильки, выкидыш, парашютист, Ленин, муж Лены. Позвольте представиться, Ленин. Порнуха, баня, сороконожка, женская ножка сорокового размера, неряха, неряха, тонкое лицо, асфальт, временное покрытие перед земными работами, чмо, чересчур молодой олигарх. Утренний макияж, постановление по черепу. Белые пушистые, это на самом деле седая и волосатая. Мартышка, мужчина, 8 марта. Денчонка, день 8 марта. Ползунки, автомобили в уличных пробках. Сейчас многие ползунками стали. Электричка, жена электрика. Бормотуха, жена разговаривающая во сне. Все бормочет и бормочет. Лобзик, любитель целоваться. Кастрюлька, кастрированный кот. Тортила, продавщица тортов. Ягненок, баба, яга в младенчестве. Падаль, плохая фигуристка. Моргалы, работники морга. Посол, его послали, и он посол. Родовые схватки, драки родственников за наследство. Налоговый полицейский — это такой человек, который всегда приходит на выручку. Казанова. Перевернутый вверх ногами Буратино. Улитка. Маленькая рогатная скотина. Наркоз. Это средство защиты хирурга от советов пациента во время операции. Котлета. В прошлой жизни корова. Неженатый начальник. Холостой патрон. Колготки. Поехали. Жена за рулем. Западно, НЛО, прилетевший из Запада. Галиматья, я мать Гали. Задиры, у Иры выдающий зад. Марихуана, Марина Ивановна по-испански. Блюдо, Люда легкого поведения. Летописец, плохое лето. Людоед, муж Люды. Колбаски, поклонницы Коли Баскова. Звездопад. Алла Пугачева споткнулась на сцене. Просто Филя. Филипп после развода. Мозг. Это такой орган, с помощью которого мы думаем, что мы думаем. Первый в жизни обман – это соска. Жена – это счастье, которое с каждым годом становится все полнее. Хахаль. Писатель-юморист. Вот, пожалуйста, ребята, вот такой бывает бестолковый словарь. Вы знаете, вообще словарь русский – это... такой богатый язык, действительно, я с вами соглашусь, что русский, он настолько богатый, ни один язык с ним не сравнится.